Так, здравствуйте. Вьюга, значит, у меня в самоходку ушла. Вот. Зацепилась за шапку гвоздя. Как-то выдернула и ушла. Нету ее. Нету ее дома. Так. Громыч дома, все нормально так. Но она вот через ту калитку перепрыгивает и уходит. Это одно. Это одно. А второе, не знаю, пошел тут. А, слезла, блин. Ну вот, блин, какая. А вот эта принцесса, вот. Чара, которая только что выходила, она вон там сидела. На крышу, на чердак залезла. А, Чара, это что такое-то? Это как такое называется? Как ты туда лазишь? Хотел ее заснять, пока ходил за телефоном, она сползла. Ой, вот она, нытик-то. Она целыми сутками ноет у нас. Ой. Да, целыми сутками. Сидит на цепи. Потому что отовсюду со всех загонов ходит, вылазит. Что, поговорить захотелось, да? Разговаривать захотелось? Ой. А здесь видите, сколько пера. Это у нас тут стрелка сидела на ее месте. Зашла к ней курица, она ее задавила и съела. Остались одни перья. Это совок откуда-то приперла. Ой. Ладно, все, пока. Ну вот она все-таки. Я дождался, когда она залезет туда. Ну что, красавица? Кого там ловим? А? Что там делаем? Что там делаем? Ой. Ё-моё. Когда же от вас дивиденды падать начнут мне? А? Ё-моё. А у меня вот какие дела. Напялил я подшипник сюда. Подшипник со шпоночным пазом. Не столь важен. Такого не было больше. У меня вот такой вот он. Без шпоночного. Вот эту надо вот шестеренку как-то мне сбить. Шестеренка, еще здесь какая-то втулка вот дальше вот это идет. Тоже сбивать надо, но она что-то вообще не шевелится. Как ее греть, не греть, что с ней делать? Что-то я как-то ума не дамся. И эту тоже снимать как-то надо. Здесь вот какой-то есть паз. Здесь нету такого паза. Даже не знаю, что делать. Что думать по этому поводу? Вот такая вот арифметика. Ладно.